вторая глава Метели, Эмили. И буду проходить. Блин, подлагивает немного. Думаю, не страшно. Так. У меня немножко нос подзаложило, поэтому буду, наверное, дышать ртом, и это будет, скорее всего, неприятно. Так. Прохождение на секретную концовку. Хотя тут уже не секретные концовки, это уже хорошие концовки. Плохие — это когда не помогаешь никому. Кстати, сразу скажу тем, кто не знал, то щеколду закрывать не надо, он ее не замечает. И также, если это смотрит стример Олег какой-то там, я не знаю, у него Олег и еще какое-то слово после его имени на его канале, он стримит в шортсах. Если ты смотришь, то посмотри внимательно, можешь какие-то моменты промотать. Вот. Пока он занят, у меня есть время заглянуть в его комнату. Ага. 39,2. Ага. У меня аж дыхание в носу отпустило. Вот это да. Ну, естественно, да. Сразу простите за эту рекламу. О, Господи. Так, здесь бывает лом. Сейчас здесь, скорее всего, где-то либо ручка, либо я не знаю, что. А, точно. Сюда. Нужно поскорее найти выход. Субтитры я отключил. Да. О. Сейчас, подождите. Да уйди. Во. Так. Во. Все, теперь ничего не будет меня беспокоить. Так, 39,2 вроде. Если не ошибся. Так. 39,2. Да. Ой. Лагает. Так, где тут кап... О, Господи. Мерещится же такое. О, рыба. Пятая? А, погоди, а откуда пятая? А, я еще Юджина немного проходил. Думаю, Олегу покажу, как проходить на секретную концовку с этим, с этой, как его зовут, Беллой, которая вот такая с этим в белом платьюшке и шлепках. Нет. Что за шум? Нужно вернуться обратно в камеру. Согласен. Вот сюда положить, в этот красный инструментальный ящик, этот рычаг от лифта. Надеюсь, он ничего не заметит. А когда сделаем все, надо вон, видите вот эту лестницу, надо вон туда. Там секретная концовка. И надо будет туда убегать, когда мы поможем второй жертве. Здесь что-то было? Ну, вроде все на месте. Одел ему костюм доктора. Правда, вот с этим, с маской и вот этим вот противогазом, он не очень так выглядит. А вот, допустим, вот с маской врача или кролика более-менее. Так. Сразу чекаем ножницы. Так, тут капканы. Капканов нет, а вот капкан. Ладно, тут вроде в этой главе только 2 капкана.
У остальных 2 вроде. Или 3. По 3 капкана. Вот в голове Алан нету капканов. Вот что удивительно. Единственная голова, где нет капканов. Так. О, еще одна рыба. Ведро. Ведро, походу, пластиковое. Раз оно белое. Может и красное, тут и красное. Это самое крашеное железное ведро. Вот в голове этой, в голове Адель мы можем и идти, и трогать остальные предметы одновременно. Здесь надо все по очереди. Либо ходить, либо трогать предметы. Как-то нечестно. Разработчик или кто-нибудь из коллег или друзей разработчика этой игры, самое, сообщите ему, или если сам разраб слышит это, пожалуйста, подправь механику, потому что играть невозможно вот так вот. То, что вот так вот надо отдельно делать что-то, либо ходить, либо трогать что-нибудь. Ладно, так? Кстати, вот сейчас он говорил, что за черт. Говорил так, словно он только что с постели встает. У него что, там вторая койка, что ли? Так, ладно, уходим. Я ж ничего не забыл. Ой, чешется. Да-да, иди, козел. Так, и куда? А? Так. О. Погоди-ка. Здесь кто-то был? Ну, разве только ты? Вроде все на месте. Ну, вроде все на тесте, да? Послушаем. Ну-ка, тихо. Вообще моментально вырубается. Так, а что я хотел? Вспомнил. Оп. Все. Все, теперь он должен пойти туда. Та-та-та-та-та-та-та. Ждем мы этого идиота. Ну, где ты? Кто это там шумит? Да лифт хотя бы потише, в отличие от твоего храпа. Мимо тебя можно даже на танке проехать. И ты это не услышишь. Вот главное, допустим, вот очень громкие звуки может не услышать. А вот маленькие звуки, гиперактивный слух вообще. Попробую позвать на помощь, если кто-то будет проходить мимо. Да, это да. Без субтитров играть, кстати, как-то более либо атмосферно, либо более так, интригующе. Ты не знаешь, когда он что-то скажет, или просто не покажутся субтитры. Не, ну можно услышать. Но субтитры появляются обычно на полсекунды раньше, чем он скажет. Нужно сваливать через канализацию, пока он не вернулся обратно. Да, сейчас нас Максимка поможет нам. Максим, давай быстрее, хочу уложиться ровно в 10 минут. Кто-нибудь помогите. Погоди, сейчас открою. Все, Бегом. Спасибо. Я уже думала, не видела. вот Максим. Вот он. На этом все. Ставьте лайки, подписывайтесь. Всем удачи и всем пока.